Сегодня у нас пойдет разговор об ивенте Майя, конкретно о том, как заработать 10 тысяч и больше очков. Как вы видите, сейчас я занимаю 3-е место, и у меня 10 990 очков. Вот, можно и заработать и 11 тысяч, и чуть-чуть больше. Если мне память не изменяет, в прошлом ивенте у меня было, в прошлом последнем, в котором я участвовал, было 11 300 очков. Итак, давайте разберемся, как же мы это сделали. Сейчас у нас завершенный 20-й этап. Я уже перепроходил. Сейчас у нас 10 640 очков, но в рейтинге больше. Потому что там сохраняется наибольшее достигнутое количество очков. А когда мы начинаем с первого уровня, нам дается возможность выбрать 5 генералов. Лучше всего выбирать генералов дальнего боя, а именно генералов осадных, которые имеют навыки для осадных машин. Потому что у осадных машин, как мы знаем, самая высокая дальность. Вот, и чтобы нам заработать 11 тысяч очков, нам помогут осадные машины. Также здесь важны слои, но не в таком большом количестве. То есть у нас для выбора даются 15-е войны и стандартный размер марша для моего 36 уровня, возможно, он даже для всех такой стандартный, это 1 миллион воинов. Вот. Я сделал настройку марша, сейчас у меня тут остаточные войны. Настройку марша сделал для 5 генералов. То есть у меня получается пехота 5000, лучники 1000 и кавалерия 1000. Все остальное у меня установлены катапульты, оставшийся размер марша. Можно сделать слои по 1000 и остальное поставить катапульты, но я решил поэкспериментировать немножко с пехотой, поэтому поставил 5000. Генералы из возможных доступных у меня Лев, Мелиза, Рамзес II, Намото и Джордж Дьюи. На мой взгляд, это из моих доступных самые лучшие генералы. Но вообще лучше брать генералов, которые у вас хорошо прокачаны. Давайте посмотрим, что у нас. Так, информация работает. У генералов действуют только основные атрибуты, навыки и специальности и вознесенные атрибуты ведущих генералов. То есть, если у вас генерал вознесен, да, дополнительно на 5 звезд красненьких, то эти навыки тоже будут работать. Также, если генералу требуется дракон, чтобы работал его навык, то, соответственно, он должен находиться на генерале, но бонусы от дракона работать не будут. Вот. А значит, вернемся еще раз к войскам. Также вы можете нанять по ходу прохождения ивента других генералов.
Также делаем акцент на осадные машины. Ну, если вам, естественно, из предложенных, там предлагают 3 варианта, насколько я помню. Из предложенных генералов нету вариантов с осадными машинами, то я выбираю пехотный вариант. Вот. Также, как мы знаем, нужно сбросить до 1 уровня и до 18 уровня прохождения. С первого раза вряд ли у вас получится набрать 11 тысяч очков. Для того, чтобы набрать 10 900 очков, я прошел, по-моему, 5 раз этот ивент с 1 уровня. А для того, чтобы набрать такое количество очков, нам необходимо получить определенные атрибуты, определенные бафы. В атаку мы можем отправить до 5 генералов, соответственно. Вот, если вы, насколько я помню, еще размер, книга навыка размер марша влияет на размер марша стандартного в этом ивенте. Так как у Элизы имеется свой навык размер марша, плюс 14%, у нее размер марша в данном случае больше, чем у остальных. У остальных по миллиону. Вот, значит, атрибуты. Почему осадные генералы? Потому что у осадных генералов изначально больше прокачана атака, защита и уже больше процент дает сам генерал. Вот, поэтому нам необходимо осадный генерал. Но если у вас их нет, вы можете воспользоваться стандартными, в смысле не стандартными, в смысле генералами, которые у вас есть в наличии. Главное, чтобы они были хорошо прокачаны. То есть у них были навыки, был максимальный вам доступный уровень, допустим, 33 или там 35. Также прокачаны специальности. Вот. Ну, естественно, если у вас там недокачанные специальности, то будем пользоваться тем, что имеем. Вот. И мои фавориты, получается, это Элиза, потому что у нее защита уже пехоты изначально дается больше. И осадный генерал Рамзес, то, что у меня есть в наличии прокачанный, и Лео III. Потому что можем заметить, у них атака осадных довольно высока. Справа в колонке мы видим баф этапа, который мы получили во время прохождения уровней ивента. И также во время прохождения мы получаем какие-то эпические бафы. Самые важные бафы для того, чтобы достичь такого количества очков, это тройные линии, увеличивает атаку, защиту уже всех войск на 333% при отправке 3 слотов войск в атаку. Внимание, то есть при отправке. Это, соответственно, когда вы отправляете в атаку только 3 генерала. Если вы отправите больше, то этот баф перестает действовать.
используйте только 3 слота. И этот баф, он очень важен, потому что он очень много добавляет на самом деле. Также есть хороший баф. Но бафы, как мы знаем, даются рандомно, поэтому именно вам и придется пройти этот ивент с 1 уровня не один раз, возможно, и не 5. Было такое, что я проходил его около 8 раз, и это занимает очень много времени, поэтому мне так и не выпала нужная комбинация бафов, и я остался там где-то внизу рейтинга. Вот. Значит, адепт войны увеличивает атаку, защиту и уже всех войск на 5 за каждую выигранную битву. И этот эффект суммируется до 10 раз. То есть мы можем получить 50%. Удваивает эффект при достижении максимального количества суммирований. То есть этот очень хороший баф, допустим, вот для этапа 19. Здесь мы, убив несколько стражей Майя, сможем получить дополнительный бонус. Странно, почему-то он тут не обновляется. Так, ладно. Логистическое снабжение. Тоже, я считаю, очень важный баф. Восстанавливает 3% максимального количества войск для всех слотов войск при каждом переходе на новый уровень. То есть, когда вы завершили уровень, перешли на новый, ваши войска были ранены, и 3% у вас от максимального количества марша будет вылечено. Это очень важно. Увеличивает защиту слотов войск с более чем на 80% солдатами на 30%. Увеличивает на 50% атаку слотов войск с менее чем 50% солдатами. Это как бы не совсем достижимый параметр, потому что ниже 50% марша лучше не опускать войска. Увеличить уже слотов войсками, соответствующие двум вышеуказанным условиям, на 25%. То есть, если у вас будут войска в перерыве между 80% и 50%, размер марша, то у вас будет увеличен уже на 25%. Вот. Мы стараемся держать войска всегда в максимальном количестве. Это нам нужно для получения очков. Соответственно, как за уровень, так и в конце. Давление основной силы увеличит атаку, защиту и уже всех войск на 20%, дает дополнительно 20% атаки типа войск с наибольшим оставшимся количеством солдат. Тоже очень хороший. Значит, еще у нас есть ядовитый туман на уровнях. Вот. Если вам повезет и в комбинации бафов вы получите закон выживания, который вам позволяет не получать урон при рассеивании ядовитого тумана. Это очень хорошо, обязательно возьмите его, потому что за рассеивание ядовитого тумана тоже дают очки. Неудержимая сила. Это именно то, почему мы используем осадные машины. Еще раз. Осадные машины с вероятностью в 30% уничтожат цель непосредственно при атаке. И вероятность составляет 3% против Верховного Жреца Майя. То есть, когда вы атакуете любого стража, кроме Жреца Майи, или обычного там солдата, с вероятностью 30% ваша осадная машина просто убьют моментально этого воина, и вы не потеряете ни одного войска, ни одного воина, то есть вы не понесете потери. Это очень важный баф. Мне выпало их 2, я взял оба, чтобы повысить шанс против Жреца Майя. К сожалению, я не могу выяснить, стакаются они или складываются, или не складываются, но тем не менее. Нерушимая стена. Увеличит атаку стрелков и осадных машин на 10, основные атрибуты осадных на 25. Длань войны. Увеличит уже всех войск на 30, атаку пехоты на 25.
Стальной навык уменьшает количество получаемого золота на 20% и увеличит атаку всех войск на 70%. Тоже очень хороший баф. Так, еще одна нерушимая стена. То есть я делаю упор на осадные машины, именно на атаку осадных машин. Именно на атаку осадных машин и защиту и уже пехоты. И также получается у нас основной баф. Это тройные линии и неудержимая сила. Именно с этими бафами можно достичь количества очков в районе 10 тысяч или 11 тысяч. Вот. Но это еще не все. Как мы уже знаем, что каждое исследование приносит нам очки. То есть, когда мы расследуем ядовитый туман, побеждаем стражей или воинов Майя, проходим уровни, соответственно, и также влияет на количество очков, количество выживших солдат. Разберемся с рунами. Руны я обычно оставляю на последний этап. На 19 на 20 этап, потому что здесь самые сильные стражи и верховный жрец Майя, и на 19 уровне стражи Майя очень много. Вот. Но если есть очень сильная необходимость, я использую иногда одну или две руны. Есть руны такие, которые наносят урон. Все перечислять не буду. Самые ценные это руны, которые восстанавливают войска. Так вот, руна увеличит атаку защиты уже всех войск на 100%. Только в одном бою. Поэтому я тоже оставляю это на самый конец. Уничтожить выбранную цель. Неприменимо к верховному жрецу Майя. То есть использовав эту руну, мы можем уничтожить одного стража, к примеру. Получить за это очки и не потерять войска. То есть у нас войска остаются целым. Отмечает местонахождение. Так, воина Майя. Цель телепортирую ее. Вот данная руна, она очень хороша, когда у вас встречается ядовитая башня на уровне. То есть и вам надо как можно быстрее до нее добраться. Сейчас точно не помню, можно ли телепортировать башню или нет. Но когда вы рассеиваете туман, если у вас попадается какой-нибудь страж на пути, чтобы сэкономить, скажем так, ходы, и получить меньше урона от ядовитой башни, вы можете телепортировать его и, соответственно, раскрыть туман, чтобы быстрее добраться до ядовитой башни, чтобы она перестала съедать у вас по 5% воинов. Так, руна урона. Да, вот эта руна тоже вам поможет быстро добраться до ядовитой башни, которая снимает статус блокировки тумана. Снахождение, руна урона восстановить 15% максимальное количество войск каждого из слотов войск.
самые последние руны, самые полезные, я их оставляю на самый конец. Потому что нам пройти полностью ивент необходимо, чтобы у нас как можно больше осталось живых воинов. Да, к примеру, вот если мы посмотрим, у нас, вот у меня некоторые марши, они на 100% заполнены войсками. Ну и, соответственно, раненые. То есть я стараюсь не опускать вообще, в принципе, войска, не опускать до такого, чтобы у них отсутствовали слои. То есть, как вы видите, у всех моих основных 5 маршей есть слои. По чуть-чуть. Именно по чуть-чуть, больше они не нужны. Делаю упор на пехоту, потому что у нее больше защиты и очков жизни. В моем случае. С моим генералом. И это помогает, то есть это именно спасает при атаке. Потому что, как мы знаем, сначала у нас дерутся войска ближнего боя, а в этот момент катапульты, соответственно, атакуют врага. Вот. И чем больше вы сохраните воинов к моменту прохождения 20 уровня, тем, соответственно, больше очков вы получите в конце. Так, вот видите, у меня ближнего боя немножко. Сейчас здесь мы еще можем руны сейчас используем. Угу. Вот так. Легче дышалось, так сказать. Так. Что мы восстановим? И проверяем, чтобы у нас оставались войска. Используем руну одну. Так. Ну, не знаю, стыкуется или не стыкуется, тем не менее возьму. Здесь мы немного вылечим. В принципе, можно уже самый конец игры. Поэтому восстановим. Используем все руны, которые у нас есть. На лечение. Перейдем на последний уровень. Здесь мы можем использовать все атакующие руны. Возможно, это нам поможет как-то сохранить большее количество войск. Так.
вперед. 10690. Вот. Конечно, можно попробовать перепройти заново. Еще раз и еще раз. И в конечном итоге, чем больше вы стопроцентных войск, то есть маршей со 100% войск приведете к концу игры, то есть на 19 этап, тем, соответственно, больше очков вы заработаете. Итак, давайте завершающий пройдем еще раз. Нам необходим в первую очередь это осадные генералы. Ну или те, что имеются. Лучше, конечно, осадные. Необходим баф тройные линии. Необходим баф неудержимая сила. Необходим баф логистическое снабжение, чтобы он восстанавливал по 3%. Насколько я помню, существует еще какой-то баф, который восстанавливает чуть больше, чем 3%. Вот. Ну и, соответственно, бафы на осадные машины, на атаку осадных машин, именно на атаку. И, значит, улучшать защиту и уже пехоты. Ну, если из 3 вариантов нету выбора нужного вам, тогда берете, соответственно, любой. Также, если повезет, то законы выживания необходимо получить. Таким образом, вы с легкостью сможете заработать 10 или 11 тысяч очков, занять там 1-е или 2-е или 3-е место, получить много хороших наград. Да, ребят, еще добавлю, что за все тотемные башни, которые вы захватите, тоже дают очки. Даже если это ядовитая тотемная башня, то есть когда вы до нее доберетесь, туман рассеете, башня загорится, вы после этого можете ее захватить, тоже получить очки. Мой совет — захватывать тотемные башни после того, как вы зачистите уровень. То есть не переходить на следующий и не захватывать тотемную башню в самом начале уровня, а расследовать весь уровень, потом захватить тотемную башню. Потому что за захват тотемной башни вы теряете 10% от всех слотов войск. И также не собирать источник жизни. Если на карте у вас появился источник жизни и тотемной башни, вы зачищаете весь уровень, зачищаете, собираете, захватываете тотемную башню, и после этого уже испеваете источник жизни, соответственно, излечиваете войска. Я беру восстановление всех слотов войск 20%. И переходите потом уже на следующий уровень.